Ну, всем здорово, с вами Сенсей. Едем, в общем, на природу на 2 ночи, 4 машины. Так, ну, со мной вот друг сидит. Опасный, конечно, человек. В прошлый раз еноту кальян давал курить. Да, вот так нормально. Ну что, стемнело, короче. Но я думаю, все равно сейчас будет вечер полный приключений. Вот. Сейчас распакуемся, палаточки, пивасик, костерчик. Что она мигает? Сейчас я ей ручник оторву. А, нашли поворот. Сейчас посмотрим. Короче, наконец-то приехали, заняли позицию, как говорится. Уже костерок горит, вон люди уже распаковывают поляну, раскрывают все, как бы чики-пуки сейчас будет. Уже палатки поставили, вон дети бегают, играются. Че, вы там в машине будете спать, да? Нифига вам замутили, молодцы. Так, что у нас тут? Палаточка одна, вторая. Опа, дождик нас пугает. Ну ладно, приключения как бы ждут. Большая палатка на 6 человек. И самое святое, что может быть на природе. Смотрим. Опа-на. Пивас. С холодильником. Хорошим, качественным. На 2 дня холод будет. Так. Аккуратно делать. Смотри, чтобы не прожгло. Лёша, смотри, пижаму прожжешь. Нас раньше надо было Это ты снимать, ее когда мы заставила застряли. сделать. Римаджан. Давай. Это буси говорят. Колокольчик говорит. Короче, я сегодня думаю, что такая погода хреновая, солнца нет. Так вот же оно к нам спустилось и тут с нами находится. С днем рождения. Давай, с днем рождения. Спасибо. А ты в какую погоду родилась? Камчатка. В какую погоду родилась? Не знаю, мать сказала около 7 утра. Какую погоду? Около 7 утра. Точно помнила. Че мутите? Догадайся. О, все, горит, да? Ты себя, смотри, не закинь. Разгорится. Иди сюда покурим. Что там, мясо, овощи, картошка. Ой, там до хера есть. А ну иди посвети мне туда в речку. Пойдем посмотрим. Ты туда спускался здесь? Нет, я вот сверху посмотрел, вон там ну она. она, да. Базара Вон нет. она речка Да, там. конечно, блядь. И вода чистая, смотри. Полтора метра отсюда была она. Да ебать, она, конечно, дождь пошел, да? Опять. Да нормально, ничего страшного. Так, а ну свети сюда. Свечу. Что там у вас? Слушай, давай, наверное, дети в палатку пойдут, а я здесь лягу. На матрасике с подушечкой. А, Ксюша? Нет. Нет? А ты где спать будешь? Будешь енотов кормить? Будешь? Сейчас кальян разожжем, они кальян любят. Ладно, отдыхайте, я вас не трогаю. В этой палатке будешь? Там удобно? А если тебя папа ногами запинает, пока будет храпеть? Что ты будешь делать? Сама запинаешь, да? Ты слышал, папаня? Запинают, если будешь храпеть. А кто тебя собрался пинать? Никто тебя собрался пинать. Никто тебя не собрался пинать. Ну что, это сколько? 3-я рюмочка? 3-я рюмочка и слова запинаются. Вторая. Ну полная. Пошли еще. Посмотрим, что они там делают.
Потому что Леха сказал, надо картошку с Ты салом сама есть. что, кровля протекает, да? Нет. Нет, нормально все, не капает. О, какой ебучий фонарь Ну, придумали. может, она мокрая, когда были ливни. Но пока на нас не капает, и мы не тонем. Саш, дай, пожалуйста, пиво. Пиво? Вон стоит. Пойдем возьмем. Пойдем, возьмем. А мне можно? Ну, уже мы домой не поедем опять. Че, Лех, лес посол поджигать? А. Светлана, ты кредит берешь? Возьми на меня тоже. Хотя 5000. А ты еще прибитый бревном. Что случилось? Соньку отобрали? А что такое, проиграл? Сохранянки удалили? Так а что случилось-то? Ну просто, знаешь, как-то это... Вот даже просто дождик не идет. Это знаешь, почему дождик идет? Ангелы писают на нас. Чего ты учишься около меня? А? Все. Отжали у вас место в спальне. Ксюша, давай. Все, не трогать меня, идите гуляйте. Куда лезешь? Мы тут будем спать. Ну залазьте, теплее будет. Я знаю. Тут машина не выдержит такого. Нормально все будет. Вон, дружок ваш летает. Он, крылатый. А, Смотри на Котю, бля, своего. Хотя, где он? О, в машине, бля, прямо. Ёпанера! нет, здесь. Йоу! Хлеба-то нету, блядь. Ножичком, ножичком. Ну да. Хлеб где? Хлеб в машине принести? Конечно, Саш. Ну сейчас давай разбирай его сначала. Нет, Сейчас. Саш, хлеб неси. Подожди, сказал. Что ты не знаешь? Звони Сом, нахуй. Ну да, блядь. Че, как нога после багажника? На, иди посмотри, блядь. Бля, прям близко у него. Чё там? Это есть от синяков. Ой, блядь. Ты чё, охуел, блядь? Там все кости, бля, болят. Зато классно звучало. Римаджан, А, колокольчику наложи, пожалуйста. М-м-м. Красота. Первую машину, которая есть. нож где? Нож. Там только микрофон, по-моему, ваш лежит. Слушайте, товарищи, Не, уже зарядился. плесните Вань, мне уже час горяченькой. Что, самогонки налить, что ли? Да. Рима, ты про что? У тебя температура, Саш? прошел. Я про колонку. Да что-то такая красота не пойдет с пивом. Ну что, товарищи, давайте. Кто следующий тост? Горланит. Бесплатный таджик. Папарацци! Кто-то. А-та? Ремусечка, поздравляю тебя с днем рождения. Желаю тебе здоровья, самого огромного. Своей маме самого огромного здоровья. Мужу, деткам. Тебе лично от меня желаю женского счастья. Будь счастлив. За тебя и... Рим, Цей флаг сжигаш на нас. хватит енотов бить уже. Ну, распугала все. Самое главное здоровье. Все остальное Куда Здоровья! ты? Не ори, блядь. С вами. Пить надо? Мальчика вам желаем. Мальчика, Блядь, у меня есть салат уже водки. Работы тебе хорошей! Колокольчик, тебе мальчика пожелали. Поняла меня! Колокольчик Здоровья. мальчику.
Чтоб самые все твои желания сбывались. Не ори мне. Нахрен дай здоровье, если будут желания сбываться. Ты мне что, блядь, убери нахуй. За то, чтобы отметить день рождения Римы и отдохнуть коллективно и хорошо. Желаем всем. Ой, посмотрите на нее, насосалась уже, блядь. Да, пиздец, пизда. Вот В первую очередь. А? У нас скоро будет труп. Анус. Я уже просто не знаю. Бро сказал, бро не сказал. Не понимают, Света, ну не поняли они. Так, -1. А кто потерял? Леха. Кто потерял? Она стоит. Я знаю. Специально, блядь. Ага, слушай. А, блядь, сладкая парочка. Они не хотят, да, пить? Они домой бригаду 8. Я не знаю, петь или не петь. Нет. Давай в рот закрой, блядь. А он говорит, а вот ты уже не жри. Рим, ты что, ему расскажешь, как банк грабить? А зачем вам это все знать? Ну, мне деньги нужны. Это уже не грабят, уже все. Там такси подъехал. Такси подъехал. Ну, дайте ему кусок мяса, пусть уезжает обратно. Чел! Кто-то пиздюлет гребет. На, блядь. Вот это он сказал, что я не знаю? Нет, я у тебя спросила, если пьешь, дай стакан. Кто сказал? Тебе что, блядь, линзы протереть, блядь? Тут я сюда. Хуя себе леща получил, блядь, ни за что, блядь. Вообще, Римка, Вообще как ни ты за что, могла блядь. подумать на нас? За такое! Римка, мать! Месяц лечила. Ага, какие они? Случайно, Ладно. даже не знаю, как. Ладно. Мир? Давай, там Нет. Кто говорит? Дружу. Ты нахуй сейчас палец сломай. Больше не дерись, да, Смирись. И больше не дерись. А если будешь драться, то я буду кусаться. Налево! Так ты сказал, ты вперед пойдешь. Не, иди. Похуй. Пизданёся, я хоть поржу. Не, как я могу? Сука, пижаму у дитя забрал. Без присмотра, ты чё, блядь, я даже под контролем. Вау, у кого это музыка? Ребята! Ля, какая чистая водичка. Зай, дай мне Пошёл, халат, пацан. пожалуйста. Давай, свети мне сюда. Ох. Подожди, я иду, подожди. А я не свечусь, солнце. Все, иду. Ох, какая прозрачненькая водичка, смотрите. Ох, хух. Дно видно. Тут камень большой, он сейчас на него залазит. Сейчас, смотри, сейчас нырнет. Ох, ху-ху-ху. Ну, прохладненько. В телефон не брызгай, ты чё? Ой, а вы там стойте на берегу, завидуйте молча. Ой. Хорошо, да? А вода, кстати, такая же, как тогда, когда жара была. Слышишь? Ой, блядь, на камень сел. Смотри, летучие мысли. Ага. Ой, я бы сейчас головой бы окунул. Давай я тебя подержу, ты нырни. Ай, блядь. Ой. Сука. Ты что, нырнул, блядь? Да? Телефоном? Иди сюда. А ну-ка.
Что там с моей батарейкой? Покажи. Замкнула, наверное. Не знаю, Сань. Ну, намочилась. Кому-то есть самое главное. Да и похуй, ладно. Работает. Ха, шлюшка замерзла, блядь. Греется. Слабак. Тань, наливай. К дому подойду, близких обниму, добрый разговор. Под окном река, красота на сосновый бор. Я с горы спущусь, друга навещу, сколько лет и зим. Выпьем горькую, юность бойкую, вспомним вместе за ним. Из глубинки я кругостанская, рода не стыжусь. За моста скручусь, за вагонную, с радости напьюсь. Гостю сзади, за багаж в ответ скажу здорово. Здравствуй, Родина, песня гордая, зазвучит нам вслед. Бро, мы были с тобой, когда вчера гулял. Жди до утра. Темный камень, я поверил этой даме. И люди, сука, больше не мной, я на сердце. Твердый камень, я поверил этой даме. Мы с тобою дым-бомбим, мы с тобою дым-бомбим. Эй, мать, блядь, ты чё? Поплыла, что ли? Я сама. Пошли, пошли. Ебани рога, как говорила она. Смотрите, здесь будет охуенно. Иди от меня, не трогай меня, женщина. Ты пока в реке не искупайся, ко мне не подходи, блядь. Смотри, блядь. Опа! А вы подсадите, идите туда, что? Подожди, там вес завалит, блядь. На весик ты чего сделал? Давай другую. Одна не плещется. Свинья, блядь. Ёбаный рот, блядь. Вот ты свинота. Оцените свою это. Оцените. Так как надо, блядь, Дерьмачак. по-английски даже, мать. Эй, женщина. Бро, девушка. Женщина. Бро. Оцените его танец с 1 до 5.
Ебать ты вампир, у тебя глаза красные. Блин, ну включите. Рима, Рим. Рим, иди сюда, иди сюда. На 500 рублей спор. 500 рублей спор, иди сюда. Просто добежи до машины добеги. Наличные вперед скажи. Добеги до машины и обратно. Я тебе 500 рублей. До машины и обратно. Добежать. Давай свечу. Свечу, блядь. Я тебе в глаз не свети. Беги. Давай, марш бросок. Пошла. Пошла. Бегом. Быстрей. Быстрей. Давай быстрей. Рима, ну я ж тебе говорил, блядь. Ну ты проиграла, блядь, хули теперь. Рим, ну ты проиграла, блядь. Я бегу. Рот, я здесь. Пошли назад. Теперь быстро обратно. Теперь быстро обратно. Теперь быстро обратно. Беги. Ночь продолжается. Мясо хочется. Вот у меня прораб. Всю эту музыку создает. Одноклассница Хуева. Одноклассница Хуева. Одноклассница. Неси мне выпить. Опять? Вот так вот и сидим. Хороший вечер. Хорошее настроение. Вроде бы как погода не портит его. Да. Искупались в... Я искупался в речке, сломал свой светодиодный фонарь. Ну похеру. Ты его сломал, блядь. Ну я же упал об камень. Ты его сломал, что ли? Там вроде дно ровно-ровно, а потом гамма, я просто не устоял и упал. А что, ты его сломал? Оно что, не работает? Ну, не светит. Высохнет, посмотрим. Высохнет, посмотрим. Давай попробуем. У меня есть самогон. Держи, Лех, сейчас, подожди. На этом. Кизилов на кизиле. Ты что, бесплатно фоткаешь? 50 рублей. 50 рублей на мясо. 50 рублей сказал. Блять, что-то спорят там, хуй поймешь, что они там придумали. Маску спиздили у детей. Честно, мне вот жалко то, что у детей забрали маску. Что-то взрослые там мутят, что-то придумали игру для себя. Я им сказал про въезд для машины еще раз. Ну, что-то они там мутят получше, мне кажется. Мне похуй. Мне главное, что пизданулся, блядь, ебало в землю. Вот это вот. Чтобы ржачина была. Ой, одна обиделась, блядь, вторая обиделась, блядь. Равнодушная. Что еще? Да что вам? Пьем или нет? Давай. Дальше кто вытаскивает? Леха. А да что такое? Ты что, ты нормально? Опять? Она трогала меня. Она трогала меня. Она трогала меня, блядь. Мы неправильно не построены. Вот 8 уже есть. 500 год. Готово. Ты сказал год. Нет, Как празднуют день рождения. Лёха, у тебя это налито?
разговаривать со мной. А где вы руки держите? Я тяну. Саня, надо это сделать. Сань, ты же сделал это. Да. Ринки на рюмку. Что это за хуйня? А ну покажи. Пошли вон отсюда! Нахуй пошли, да? Саша, иди. Что ж ты нам? Закрывай. Отпончили нахуй, блядь. Ёбаный ты колокольчик! Спать ложитесь аккуратно в комнату, чистые только, поняла, блядь? Я тебе басу ночью. Если собраться, неправильно разложил. Все нахуй, спать. Ёбаные самки. Короче, спать легли. Дети тоже. Эти по палаткам раскидались. Вот, ну, блин. Что-то спать неохота. Мы с кентом сейчас продолжим бухать. Костерчик, хуёрчик, как все положено. Запотеем. Пойдем на речку вниз. Искупаемся. Я думаю, все шикарно будет. Да, Мишаня? Покажи свою радость. Пойдем. Пизду, пойдем нальем. Хули, бабье, блядь, умерла нахуй. Лежит там по палаточкам все такое. Мы с тобой не сильные остались. Пойдем. О, глянь, тапочки наши, блядь, нашлись. Порванные, блядь. О, это мой, блядь. Заходи. А ну сейчас дай. Нету, блядь. Похуй. Я чудит один такой. А, во, нашел. Пойдем. Я показываю. Так, сюда вот поссать ходят. Значит, я его заминировал. Здесь вот веревочка. Вот она. Видно, да? И вот идет она до сюда. Замаскировал. Когда выдернут, сразу пахнет. Посмотрим, кто первый пойдет. Я почему и хочу вот так вот? Сань, я говорю, в КБ вот так зайди. Почему я хочу вот так вот? Блядь. Её знаешь, вот? Нет. Знаешь, он охуеет, если ты так зайдешь, что с винтовкой такая на плече. Знаешь, и всегда еще, не знаю, в кобуре такой нож, блядь, как в Рэмбо, блядь, а? Ну, если что, друг, блядь, Повязанный. винтовку займет, сразу. Ну и на пальце так Рима. Понял, на все пальцы Рима. Раз его, видел? Кто это? Да я еще. Что ты знаешь? Подожди. Ты предохранитель сняла?
Промазала листочек такой. Сегодня что-то вода мутная, вчера была такая прозрачная, хорошая, после маленького дождика. Ну, погода как бы нам мешает немного, но, как видите, идет, блядь. Будешь нырять? Лицо покажи свое. Поцарапано. Подскользнулся, короче, он там пизданулся. Ебать, она серьезная, Рэмбо. Блядь, куда полез? А ну быстро вылазь. Я сейчас Это скукожилась, как дыня. Я говорю, ноги помог, грязный, Я смотри. тебе полью с бутылки, иди сюда. Не надо, блядь, ну там ты и пизданулся, блядь. Ну что ты идешь туда, Миш? Похуй, иди. Ну полью же тебе, блядь, бутылкой. Давай, поднимай. Пидорас, сука, смотри, блядь. Вот овца, блядь. Иди проводи меня сюда, иди. Нет, я говорю, поднялся, быстро. Блядь, ноги хочу помыть. Поднялся быстро, я сказала. Кис, да Давай. ноги помыть и все. Нет, Ты боишься поднялся. ее? Ты уже помыл ноги раз. Боишься ее? Вон, блядь. Ее? Да. Я пиздюлей всем дам. Давай. Иди вниз. Поднимайся. Никакой нахуй. Быстро Попроси давай. меня нормально. Скажи. Давай, ты попадешь. Я верю в тебя. Давай. Подожди. Прицелься. Миша, стой, сюда иди. Давай, давай. Блядь, Хотел сюда, ноги стой. помыть. Я понял. Никаких. Прицел, Я видишь? полью. Чуть-чуть выше, бери середину бутылки, бери по Ты прицелу сейчас целый посередине. день будешь ходить. Сейчас целый Мимо. На плечо я специально положил, чтобы он не шатал. Ищи. Ищи, найди бутылку. Найди бутылку прицелом. Маш, ты неправильно делаешь. А нажимать как ты будешь, Маш? Мария, Нет, Я она не держится. Маш, все, вот так, правильно я пальчик, в все. плечо надо Давай, делать. давай, прицеливай. Ищи бутылку. Ищи бутылку, найди. Прицелом найди. Глаз подальше, держи от прицела. Все нашла, Вот середину поймай бутылки. поймала. Давай. Нажимай. Помочь? Нажать. Не-не, Она сама нажмет. Не надо, не Там надо. мне тяжело нажимать. Что, двумя пальцами. О, Попала, молодец. да? Да, А ну попал. пойдем посмотрим, пошли посмотрим. Ты, Маш, неправильно, ты меня в плечо наше Ваня. Да, смотри, насквозь прошила. Насквозь пробила. Слушай, твоя очередь, будешь? Ну? Давай, иди сюда. Прицелься в бутылочку и стреляй. Не стреляйте в нас. Не спеши. Все. Давай, стреляй, значит. Попала, молодец. Леха, Лех, как вчера пойдешь мне светить? Да. Посвечу. Саш, Посветишь? Анатолич, Ау. дай вот эту желтую кружечку. Лови. Что, стрелять? Да. Че мутите? Рогатка. Какую рогатку? Ну, вот веревки, это рогатка. И что, стреляет? Да, женщина. Подожди, женщины, блядь. Я Проебывайтесь, да. сейчас прям сейчас Саша. Накали. Че, Леха, идешь купаться? Алику позвоню. Жена наказала. Пойдем ноги помочь. Леха, пойдем. Ты меня знаешь? Иван, да, там такие места, а сейчас у меня сердце ёхает, ебать. Клянусь, ебать. У меня телефона нету с собой. Ты что, помнишь? Я по реке шел вверх, ебать. Я вот так ходил вниз налево и по реке. Вверх по реке. Только с тобой рядом быть.
Скрасит мое одиночество. Только тебя любить. Так прошепчу Там вода вот так бурлит, вот так. Будем бухать до утра. Ходил. Мое солнышко ясное. Я не забуду тебя никогда. Сегодня хочется только с тобой рядом быть. Скрасит твое одиночество. Только тебя одну любить. Так, не уследил, короче, малые пошли. А ну расскажи, что там было. Там, короче, веревка была, и Ксюша на нее задела. И что было? Я обосралась. Так тебе уже не надо в туалет? Ну снимай пижаму, вытряхивай. Зачем? Ну ты же обосралась. Я не обосралась. А ты что, испугалась, да? Да. Очень сильно. Не ожидали, шли, наверное, разговаривали, да, по-своему? Да, я такая чувствую, что это проволока такая. Больше никогда не пойдем в жизни туда. Отучил, да? Отучил. Сами попробуйте туда пойти. Еще раз это кидал. Чё ты пораненный? Как же я прозевал, как ты плюхнулся туда на берег, а? Я наступила на эту проволоку и зацепила. А я что знала? Хули ржешь? Да! Пойдите, пожалуйста, это нам смотри, смотри, давай, никак. Боятся дальше идти. Вот здесь она бахнула. Разорвала. Нам, короче, это, гора уже внутри. Вот. Работает тема, блин. Я ищу тогда тепло в твоих глазах. Все мои друзья и все твои подруги. Сейчас я приду. С тобой мы не пара друг другу, но пусть люди говорят все, что захотят. Не слушай их слов. Мы с тобой такие разные, но все же для меня ты самый. Вроде никто не видит. Не подходите близко, он боится. Тихо, не ори. Красавчик. Здесь он. Покорми его, он не На, уйдет. дай ему немножко. Громко не ходите. Громко не Ходи. ходите. Вот он там ходит. Не подходи к нему, он испугается. Вон он, смотри, Нет, по не столу. испугается. Видишь? Не Кинь, боится. кинь. Они не боятся. Он сзади тебя мясо ищет в супе. Он лапки моет там. Он с мяса ищет. Мясо дайте ему, блядь. Он в первую очередь Рим, схватил дай мясо ему. с супа. Мясо с супа он вытащил и взял. А потом уже начал макароны. Братан, бро. Не горите, Миш. Ну пусть идет вес. Хотите Смотри, возьму? какой жирный, ебать. Ага. Сиди, Альбин, не трогай. Тихо, На, тихо. на. Он понюхал ее. Аккуратненько, сын. А ты, Альбин, что, за руку не укусил? Не Но он вкусно. маленький. Он лапкой взял, прикинь. А мне кажется, он маленький. Нет, это Нет, здорово. Он огромный. Рим, поверь. Это не детеныш? Нет, это не детеныш. Не будем мучить. Альбин, фоткай его, пока. Резких движений не делайте, А, телефон все. он тогда и не это. Резких движений не делайте, он когда спокойно ест, не боится. Тёмыч, бро, как дела? Нет, там нету мяса, братан. Поверь мне, брат. Он перебирает, он Нет, ищет, он как Он танцует. мясо ищет. он мясо ищет. Тёмыч, иди сюда. Как у тебя дела?
Ну, чё ты? Куда? Тём, иди сюда. Ну, чё ты? А, это мой, у меня палец, да, заебал. Хочешь потрогать? Ты, Сань, ты это снял? Да. Тём, Хочешь потрогать? Тём, иди сюда. Тём, ну иди сюда, гля. Ничего кроме этого не дают. Только суп, блядь, и все. Ля, до Римки пошел. Тетя Музя Тём, На. вон до мелкой пошел. Ты наоборот, ты просто пальцы показываешь. Хлеб Один, давай. он пальчик, когда он сильно палец не кусает. Так что он вот так вот берет, вот так, просто вот так. Палец ему давай, он вот так просто берет, вот так делает. Все. Давай. Камера. Думает, что ему что-то дают, он Сейчас пытается это, типа укусить. Но они когда кусают, они все равно кусают. Классно. Фотка быстрее. Сейчас, подожди. О, прям кусает. Ты чтоб сильно не кусал. Да. Тихо. На. Зимусь подвинуть еще, давай, опускайся. Руки пахнут? На. Шевели рукой. Не дайте ребенку пожать, а что мяса у нас вообще нету. Посмотри, что делаем. Дайте ему что-нибудь. Палец не откусил. А что только? Ну попробуй соленый огурец. Не хочу, блядь. Слева крутилка. Что на вкус-то? Че, курите? Да, на вес еще орехи лесные. О, а где дерево нашли? Аня, яички, блядь, вон, смотри туда, яички. А что, орешки, блядь. А где вы сорвали, идите нарвите. Вкусная? На вкус. Вкусные они. Сейчас ее как-то раз... Кошка моя, я по тебе скучаю, я тебя замечаю. Давайте его на станции высадим. Ты узнала? Я тебе скучаю, я тебя весьма не замечаю. Ты далеко, даже А что, нет, не на станции. О! я орехи ем. Пойдем. Я к тебе. Я не достаю до нас. Это все. Все, пошли. Я на камушке. А, я еще не пролила. Холодная вода. А ты залезь, нормально будет. Ногам, конечно, холодно, ты же сухой. Ага. Офигительно холодная вода. А какая это будет? Там рыба плескается. Ёх, макарок. Все, задним ходом. Летим на конкрет. Давай, арабская ночь. Арабская ночь. Все, давай мои на руках. Арабская. Арабская. Греби сюда. Арабская ночь.
Не хочу, они маленькие на меня. Да, пап? Не кусаются. Они не... Если они кусаются, то не страшно, да, пап? Один на ковре. Товаров. Лёг, ты что там ссышь? Так смирно стоишь. Обычно, когда на море так стоят, значит писают. Холодно. Ну, подогреваешься, нет? Окунайся. Папа, окунайся до конца, будет нормально. Да. Мама! Дай сюда. Бля, ветер какой. Что ты мусувала, бля? Что будет пиздеть, но вообще без волоса. Вот так, вот понял, ты, блядь, будешь ходить цепить. Тянется на лицо, блядь. А ты не слышал вчера? Нет. Как она заорет, блядь. Заебал, закрой свой рот, как стукнет по столу, блядь. И он охуел, ну я не знаю, охуел или нет по физиономии, но я слышу, он орет. Я не понял, говорит, ты чё, а ну иди нахуй, палатка, я тебя сейчас напизжу, блядь. И слышу, и потом уже вот так вот потише. Это кто, новый герой? Он что ли? Смотри, сейчас берешь и резко дергаешь. Давай. Сильнее. Ну, сильнее. Сильнее. Выдерни. Круто? Че, вкусно? Да? Я тоже хочу. Привет, пап. Да давай. Зарядил. Привет, привет. Тяни только, просто руку дай. Блядь, ебанутый, давай. Просто руку дай. Оп. Нет, я сама пройду дальше. Еще не пройду. А вот здесь просто руку дай. Оп. Все. А там я сама пройду. Смотри, сколько стоит. Сейчас, подожди, я пасу. Нет! Ты замерзла. Нет, это круг несет спасательный. Холодно. Да не, нормально, я сейчас пописаю, подожди. Да не на. Она чистая становится. Сейчас перекись еще сыкану, блядь. Не намочися. Сильный кадр был. Как в Шрейке в фильме. Да это постуться, говорит. Да нет, офигенная вода. А уже начинает тонуть. Медуза, медуза. Папа, я тону. Риф, смотри, американский наплывок. Никто не видел? Риф, пойдем бровь мажем. Пойдем. Смотри. А, поплыли. Как вы? Тоже поплыла нимфа. Ой. Пошла. Эй, плыви. А? Что-то там булыжник один большой.
На мель села. Сука, вот он. Вот он. Вот он. Ты что, от говна оттираешь? Да. Где наступил? Ебать, 3 дня топтался. Все. Отдых замечательный закончился. Собрались уже. Едем домой. Фух, шикарно, просто шикарно. Нахуй пошли. На остановке остановись. Чикатило высади. Меня зовут? Ответим в ответ, если хочешь. Сейчас догоним. Близко, видишь, получается, там за углом бабки. Ты что, тормозишь так, как тебя менты тормозили, что ли? Сигарету дай. Сигарету дай. На! А спички? В очках такая киновая. Ближе остановиться. Коля вот так дергает. Смотри, на остановке же высаживайся. Дождик прошел. Да, пыли нету, солнце между деревьями, да, вот так вот играет. ЛДБ. Модефака, блядь. Что встали? Ну чё, берите пилу, эту хуйню, садитесь. Давай, ты стоишь. Пусть ебутся, они там палят нас. Ты что, проснился?